Всем привет! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня я буду готовить новый салат 2023 года. Готовится очень легко, быстро, а самое главное это вкусно. Давайте готовить! Берем 4 вареных яйца и стараемся нарезать кубиком. Готово! Отправляем в емкость, в которой будем перемешивать салат. Вот так. Дальше нарезаем огурец свежий. Тоже стараемся кубиком. Нарезаем небольшим кубиком. Вот так. Такой свежий, хороший. У меня сразу ассоциация с свежим огурцом это окрошка. М -м -м, класс! Если хотите рецепт вкусной окрошки, можете написать в комментариях в следующем видео. Я обязательно приготовлю. Получается очень вкусная окрошка у меня. Так, вот такой получается средний размер кубика. Сюда же отправляем. Берем вот такой сыр и также его нарезаем кубиком. Твердый сыр. Не сильно мелко, но не сильно большими кусочками. Готово. Вот такой сыр вкусный. Сюда же высыпаем. Добавляем кукурузу. У меня она сладковатая. Сюда же будет идти зелень. Здесь у меня зеленый лук вместе с укропом. Вы можете взять вашу там любимую зелень, например, там петрушку, кинзу. То есть будет вкусно. Я люблю больше всего это укроп вместе с зеленым луком. Так, хвостики нам не нужно. Добавляем. Сюда же зеленый лук. Так, есть. И сейчас я буду готовить очень вкусную заправку на наш салат. Вот такой красивый и вкусный. Для вкусной заправки понадобится сметана, у меня 20%. Можете взять майонез. Я оставлю подсказку справа, как, как готовить домашний майонез. Значит, или же греческий йогурт, который нейтральный вкус имеет. Добавляем вот такие. Три столовые ложки. Так. Вот, 20% сметана. Сюда же пойдет вот такая чайная ложка горчицы. Жидкая, без зерен. И понадобится сок лимона. Вот у меня две такие дольки. Так. Хорошо выжимаем это все. Так, готово и хорошо перемешиваем. Вот такая хорошая и вкусная заправка получается. Можете использовать вообще и попробовать для любого салата такую заправку. Всегда будет вкусно. Так, добавляем. Обязательно нужно подсолить. Чуть-чуть. Вот так, капельку. Так. И хорошо перемешать. Вот такой получается салат. Обязательно попробуйте на соль. Можете еще немного подсолить. Или добавить кислоту. Когда все хорошо перемешали... Можно теперь вот подавать гостям вот в такой красивой тарелке. Вот так. Смотрите. Просто я взяла большую такую сначала емкость, чтобы хорошо все перемешать. Вот, красота какая. Обязательно попробуйте этот салат. Вот теперь можно подавать гостям. Вот такой получается салат. Можете подавать в салатнице или же порционно. Смотрите, как все выглядит сочно, вкусно, аппетитно. И приготовила довольно-таки быстро его. Спасибо вам за просмотр. Обязательно подписывайтесь, ставьте лайки. Мне будет очень приятно. Всем пока!